Здравствуйте! Только для вас! Вот он, обыкновенный концерт, и я ваш конферансье Эдуард Эфиров. Вы, конечно, знаете и ощущали на себе феномен времени. Когда хочет, оно бывает длинным и тягучим, а иногда, кажется, мелькает, как белка в колесе. Знаете, ощущали, замечали. А теперь про большое время. Не так уж много артистов, о которых можно сказать, была его эпоха. Иосиф Кобзон относится к этой категории. В этот вечер в танце карнавала я руки твоей коснулся вдруг, и внезапно искра пробежала в пальцах наших встретившихся рук. Где потом мы были, я не знаю, только губы помню в тишине, только те слова, что, убегая, на прощанье ты шепнула мне: если любишь, войди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нет любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. Если любишь, найди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нет любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. И ночами снятся мне недаром холодок оставленной скамьи, тронутый ласковым загаром, руки обнаженные твои. Неужели не вернется снова этой летней ночи забытье, тихий шепот голоса родного, легкое дыхание твое? Если любишь, найди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нет любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. Если любишь, найди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нету любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. Если любишь, найди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нету любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. Если любишь, найди, если хочешь, приди, этот день не пройдет без следа. Если ж нету любви, ты меня не зови, все равно не найдешь никогда. Вам сейчас предстоит услышать любопытнейшее произведение. Его сочинили ленинградцы Виктор Лебедев и Владимир Уфлянд. Песня-диалог, песня-спор. Они знали, для кого писали. Для Людмилы Гурченко. Грустно листать страницы прежних дней и думать, что все прошло. Дать отдохнуть мечтам души своей, разве уж так грешно? Чуточку стать безумней и нежней хочется иногда. Хочется тайны и признания слышать в забытье. Пусть он мне только скажет прекрасней любого сна. Пусть он еще мне скажет, даже радость без вас грустна.
пусть я лишусь сознания. Вы бальзам для души больной, вы поэтических грез создания. Боже, что со мной? Я не могу сказать вам нет, но если так, скажите да. А если я промолчу, что тогда? Друг друга мы без слов поймем. Готова я забыть весь свет, тогда позабудьте со мной все вдвоем. Готова быть я с вами вместе, забыв о долге и о чести. Я вас люблю, я вас люблю. Бросьтесь ко мне в объятья, мы учимся на край земли. Да, но мои занятия, нет занятий важнее любви. Ласковый шум прибоя и луны золотой ладья. Музыка роз, вечер моря, только вы и я. Я не могу сказать вам нет, но если так, скажите да. А если я промолчу, что тогда? Друг друга мы без слов поймем. Готова я забыть весь свет, тогда позабудьте со мной все вдвоем. О, Боже, я на все согласна, и будет наша жизнь прекрасна. Радость не сна, прекрасней сна. Кино – дело сложное и коллективное. Далеко не всегда все шарниры и детали кинематографического произведения одинаково хороши. Иногда говорят, фильм не очень, но какой оператор? Или какие актерские работы? Или какая песня? У нас как раз песня. Стихи Михаила Танича, музыка Никиты Богословского, исполнитель Валерий Золотухин. Хочу напомнить, что впервые прозвучала она в кинофильме «Очень милом, очень теплом берега», который вышел в далеком 73-м году. Кричит ау, дымок по ветру стелется, а та, которую зову, а та, которую зову, решится не осмелится. А я в ответ на твой обман найду еще кудрявее, а наш роман и не роман, а так одно заглавие. Сердце тихо мается, ни встречи, ни разлукаю, а тем, что откликаются, а тем, что откликаются, не те, кому аукаю. А я в ответ на твой обман найду еще кудрявее, а наш роман и не роман, а так одно заглавие. А мне чего-то кажется, что вот погромче крикнется, и вдруг она отважится, и вдруг она отважится, и вдруг она откликнется. А я в ответ на твой обман найду еще кудрявее, а наш роман и не роман, а так тут одно заглавие. Песня о танце. Танцев о песнях не бывает. Ну, конечно, танец – дело молчаливое. А в песне можно сказать многое. О времени, о любви, о вальсе. Потому что вальс и есть любовь, проверенная временем. Вальс о вальсе. Как прекрасно чувствует это Майя Кристалинская. В
вальс устарел, говорит кое-кто, смеясь. Век усмотрел, в нем отсталость и старость. Робок не смел, но плывает мой первый вальс. Почему не могу я забыть этот вальс? Листы черстов вы заполнили шар земной. Вальс оттеснет без вины виноваты. Но затаен он всегда и везде со мной. И несет он меня, и качает меня под туманной волной. Смеется вальс над всеми модами века, и с нами вновь танцует старая Вена. Штраус где-то тут сидит, наверное, и кружкой в такт стучит, но нос не ворчит, не ворчит. Вальс воевал, он в шинели шел за пылем. Вальс напевал про маньчжурские сопки. Вальс наливал нам на фронте осенний сок. И как друг фронтовой не забудется он. Вальс у костра где-то снова в тайге сейчас. И ангара подпевает, волнуясь. И до утра с нами сосны танцуют вальс. Пусть проходят года, все равно никогда не состарится вальс. Поет гармонь, поет в ночном полумраке. Он с нами вальс в ковбойке, а не во фраке. Давай, давай, поднимем наши фляги, и мы ему нальем, нальем и споем, и споем. Далеко не всегда спектакль возникает в голове главного в театре человека, режиссера. Иногда бывает, что актеры сами приносят идею будущего сценического произведения. Живые актеры, творцы, а не покорные исполнители, такие как Ирина Соколова и Игорь Шибанов, авторы самостоятельной работы, которую вы сейчас увидите из этого отрывка, в том числе вырос знаменитый спектакль ленинградского ТЮЗа в постановке Зиновия Карагодского «Наш Чуковский». Корней Чуковский. Муха-цокотуха. Муха-муха-цокотуха, позолоченная брюха. Муха-пополе пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали. А букашки потречали с молоком и крючком. Нынче муха-цокотуха именинница. Приходили к мухе плошки, приносили ей сапожки. А сапожки непростые, в них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела, муха-цокотухи меду принесла. Бабочка красавица, кушайте варенье. Или вам не нравится наше угощение? Вдруг какой-то старичок-паучок нашу муху в уголок поволок. Хочет бедную убить, цокотуху погубить. Дорогие гости, помогите. Паука-злодея зарубите. И кормила я вас, и поила я вас. Не покиньте меня в мой последний час. Загудела тут мохнатая пчела, и козявок на злодея повела, словно тучи на врага не летят. Зарубить его разбойника хотят. Нашу муху мы в обиду не дадим. Из неволи мы ее освободим. А злодей-то не шутит. Руки-ноги он мухи веревками крутит. Зубы в самое сердце вонзает, и кровь у нее выпивает. Муха криком кричит, надрывает.
улыбается. А злодей-то молчит. Ухмыляется. Тут мохнатая пчела кузнечика привела. Ветер, видите, паутину поганую. Кузнечик, прискакка, паутину разорвали. А за ними летит маленький комарик. И в руке его горит маленький фонарик. Где убить? Где злодей? Не боюсь его когти. Подлетает к пауку, саблю вынимает. Ему на всем скаку голову срубает. Муху за руку берет. И к окошечку ведет. Я злодея зарубил. Зарубил? Я тебя освободил. Освободил? А теперь, душа девица, на тебя хочу жениться. Засмеялась мышкара, окружила комара. Слава, слава комару, победителю. Прибегали светляки и зажигали огоньки. Там стало весело. Тот хорошо, эй, сороконожки, бегите по дорожке. Зовите музыкантов, будем танцевать. Музыканты прибежали, барабаны застучали. Бим-бум, бим-бум, пляшет муха с комаром. Козявочки с червячками, букашечки с мотыльками. А кузнечик-кузнечик, ну совсем как человечек. Шапочка ее машет, с бабочкой ее пляшет. Тарара, тарара, заплясала мушкара. Веселится народ, муха замуж идет за лихого удалого молодого комара. Муравей, муравей, не жалеет лаптей, с муравьихою попрыгивает. А букашечком подвигивает. А вы букашечки, а вы милашечки. Тара-тара-тара-тара-тара-каршечки. Каблуки стучат. Сапоги скрипят. Будет мушкара веселиться до утра. Нынче муха-цокотуха именинница. Виктор Луферов. Уникальное явление в нашей культуре. Писал песни, пел, основал театр-студию песни «Перекресток», играл на музыкальных народных инструментах и даже импровизировал джаз. Настоящий подвижник авторской песни. Послушайте в его исполнении «Шлягер», который многие помнят по спектаклю театра на Таганке «10 дней, которые потрясли мир». На базаре, на Петровском на базаре шум и тарарам. Продается все, что надо, барахло и хлам. Бабы, тряпки и корзины, толпами народ. Бабы, тряпки и корзины заняли проход. Есть газеты, семечки каленые, сигареты, сигареты, а кому лимон? Есть вода, холодная вода. Пейте воду, воду, господа. Брюхвы, тыквы, простокваш, квас и борст на льду. Самовары, щи и каш, все в одном ряду. И спиртного тут немало, что ни шаг буфет. Что сказать вам про спиртное, недостатку нет. Есть газеты, семечки каленые. Сигареты, сигареты, кому лимон? Есть вода, холодная вода. Пейте воду, воду, господа. Вот сидит, согнув спину, баба крепко спит. А собачка ей в корзину сделала визит. Опрокинула корзину, и торговка в крик. А еще проклятая скотина съела матинами. Есть газеты, семечки каленые, сигареты, сигареты, а кому лимон? Есть вода, холодная вода. Пейте воду, воду, господа. Вдруг раздался на базаре крик: аэроплан! В лавке кто-то постарался, уж вывернул карман. Ой, братуйте, грозди хорошие! Из карману вывернули грош. Так тебе и надо. Не будь такой болван. И нечего тебе смотреть на аэроплан. Есть газеты, семечки каленые, сигареты, сигареты, а кому лимон? Есть вода, холодная вода. Пейте воду, воду, господа. Жванецкий – философ, Жванецкий – социальный сатирик, Жванецкий – мудрец, Жванецкий – весельчак, Жванецкий – зеркало нашей жизни, фантастически остроумный человек, давший волю своему необыкновенному воображению. Михаил Жванецкий. Это такие произведения, такие, ну, приветствия.
Горячо любимому зачеркнуто, дорогому зачеркнуто, уважаемому зачеркнуто, дорогому зачеркнуто, любимому зачеркнуто, уважаемому зачеркнуто, горячо уважаемому Илье Григорьевичу зачеркнуто, Яковлевичу зачеркнуто, Львовичу зачеркнуто, Григорьевичу. С любовью зачеркнуто, симпатией зачеркнуто, уважением. Хорошо зная зачеркнуто, будучи знакомыми зачеркнуто, мым. С вашей работой в балете зачеркнуто, в больнице зачеркнуто, в собесе зачеркнуто, на базе зачеркнуто, на склоне лет. Разрешите нам с Поповым, с Ивановым, с Надеждой Григорьевной, с Маргаритой. Поздравить вас с праздником, с днем, юбилеем, столь прекрасным, славным, изумительным, рождения. И пожелать еще раз, в который раз, опять успехов, достижения, радости, счастья, долгих лет, многих лет, лет счастья и радости. И снова ваши, твои, от всех наших, ваших, от всех своих, наших, чужих, своих двоих. Целуем, обнимаем, жмем руку, дружеский, братский, любимый, руку. Поздравляем и преподносим этот скромный, недорогой, специально, подарок, сувенир, безделицу, пустячок, портсигар, вещицу из чистого, ваши, твои, остаемся, пребываем, отныне и навсегда, любимый я всегда, и вообще, если ты только, ваши, твои, ваши, твои, ваш и твоя. Коля, Николай, Потапов и Полякова, Маргарита Николаевна и Рита. Прикатился апельсин из Эстонии, прискакал кенгуру из Австралии. То есть ансамбль «Апельсин» поет песню про это животное. В руках солиста очень интересный музыкальный инструмент. Что-то вроде маракасов. Гигантские стручки какого-то растения. У меня есть такой один. Друзья из Бразилии привезли. И на чем только в мире не играют. Он учит дед двору, как прыгать через лужи, через большой овраг. И этак, и вот этак, и вот этак, и вот так. Кенгуру, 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 скачет дождик и скачет в жару. Покорили все разом рекорды, но прыгуну, кенгуру, кенгуру. Я правду говорю, выходит победителем веселый кенгуру. Гремят аплодисменты, а это не пустяк. И этак, и вот этак, и вот этак, и вот так. Кенгуру, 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 скачет дождик и скачет в жару. Покорили все разом рекорды длину, прыгуну, кенгуру, кенгуру. Кенгуру, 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 скачет дождик и скачет в жару. Покорили все разом рекорды длину, прыгуну, кенгуру, кенгуру. Представим, что наш концерт – автомобиль. Мы с вами сегодня ехали на разных скоростях, по разным дорогам. Тормозим. Вернее, ставим нашу веселую машину на тормоз, чтобы через неделю помчаться в ней снова. Ваш водитель – Эдуард Эфиров.